Зачем и как долго прогревать двигатель по утрам? Я думаю, каждый понимает, что прогревать двигатель по утрам нужно. В первую очередь, чтобы система смазки пришла в эффективное рабочее состояние и все трущиеся элементы напитались смазкой. Только после прогрева топливная система начинает эффективно подавать топливо, а система выпуска с каталитическим нейтрализатором включается в работу. А что по времени прогрева? В теплую погоду выше плюс 5 градусов достаточно 30 секунд. От плюс 5 до 0 градусов хватит 1 минуты. От 0 до минус 10 прогрев займет 2 минуты. После этого можно неторопливо начать движение. От минус 10 до минус 20 прогреваем минимум 5 минут. И первое время двигаемся без резких ускорений. Если температура опустилась ниже 20 градусов, то прогрев может составить 7-10 минут. И только после этого можно начинать движение. А вы как долго прогреваете двигатель? Пишите в комментариях.